Так, нагадую, розділ 5 Верховна Рада України. Вивчаємо Конституцію України разом. Стаття 76, що в ній написано. Зараз я прочитаю, може буде де невелика дискусія. Да? Пишіть в коментарях свою думку, а я вам буду казати свою думку одразу після того, як прочитаю цю статтю. І так. Стаття 76. Конституційний склад Верховної Ради України 450 народних депутатів України, які обираються на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування сроком на 5 років. Ну, так оно, в принципі, є в посідень що уже. Я читаю Конституцію редакції 25-го року. Тобто тут є всі змінення, якщо вони були, звісно. ну, 450 депутатов, да, все говорят, что это слишком много, там, слишком дорого их кормить, там, содержать и все, и все остальное. Но я, как и все, согласен с этим, э, с этой мыслью, с, с, этим, как сказать, с этим тверджением, вот уже, видите, начинает думать по-украински. Так, тут... Конечно, нам обещали сократить Верховную Раду и недоторканность убрать. Ну, но... Пока никто ничего не сделал. Следующий абзац статті номер 76 Народним депутатом Украины может быть обрана громадянина України, який за день до виборів досяг 21 року має право голосу и проживає в Україні протягом останніх 5 років. Ну, теоретически так оно и есть. А вот практически, кого выбирают, там, знаете, нужно проверять, потому что что-то есть подозрение, что вот не соответствуют они. тому, что написано вот в этом абзаце Конституции Украины, да. Там, ну, говорить об этом вслух, наверное, уже сейчас опасно, потому что свобода слова, хотя вот свобода слова Украины и вильно, выявление вильной думки, вот прописано в Конституции Украины, ну, я промолчу, кого туда выбирают. И самое интересное, что они пишут, какой залог нужно вносить, да, чтобы выдвинуть свою кандидатуру. На народного депутата и вообще какой-то залог нужен. Ну, скорее всего, да, намеров точно нужен. А вот Верховну Раду я точно не знаю. Ну, кто знает, напишите в комментариях. Следующий абзац, статья 76 не может бути обраним до Верховної Ради України громадянин, який має судимість за вчинення умисного злочину. Якщо ця судимість не погашена і не знята у встановленому законом порядку. Ну, все правильно. Осужденные, да, какие-то там рецидивисты, маньяки, насильники, там, воры. Конечно, они не должны быть в Верховной Раде Украины. Хотя я уже ничему не удивлюсь Честно говоря, я вот из Верховной Рады только знаю вот Колю котлету. Да, и еще там пару имен. А остальных вообще никого не знаю. Как-то раньше. Ну, я не лично имею в виду, а так вот медийно. Потому что за ними даже наблюдать неинтересно, тем более неинтересно знать их поименно. Почему? Потому что ну, смысла в этом нету. Это такие люди временные, я так думаю. Так, следующий абзац. Полноважение народных депутатов Украины вызначается Конституцией и законами Украины. Ну все правильно. Вот Конституция. Визначає повноваження народних депутатів України. Ну, все правильно, що тут сказати, теоретично, це все теорія. В житті зовсім по-другому. Там зовсім інші правила, скоріше, закони. Так, срок повноважень Верховної Ради України становить 5 років стаття 76 в редакції закону 742-7 від 21.02.2014 року. Ну, полноважень верховной раны становит 5 руки. А вот сейчас уже они больше, чем 5 лет там находятся. Ну, тоже, наверное, чем-то оно регламентируется. Ну, непонятно, короче говоря. Ах. Ну, как непонятно? Понятно. Теоретически 5 лет, а практически могут быть и меньше, могут быть и больше. Да, там все как пойдет. Ладно, комментируйте то, что вы думаете. Поправьте меня, если я сказал что-то не то или не так, да. Почему? Потому что я, конечно же, ошибаюсь в своих мнениях. Я еще не настолько опытный эксперт, а вернее сказать, вообще не эксперт. Поэтому буду рад конструктивной критике.